Витаем всех глядачів телеканалах Херсон Плюс. Сегодня у нас в гостях депутат Харківської міської Рады Артем Кієновський. Артем Александрович, буквально в последние несколько дней интернет очень много уделяет внимания вашей персоне. Говорят, что вы теперь правая рука мэра, что вы теперь решаете очень многие вопросы, которые касаются работы горисполкома. И вчера это было в какой-то мере заметно на сессии. Сессия пошла, прошла результативно избрали первого зама. Говорят, что вы к этому серьезно приложили руку. Избирали первого зама, избрали его там 29 голосами. Это связано прежде всего с тем, что сегодня в Украине непростая ситуация. И делать жителей города, граждан города, заложником чьих-то амбиций. Хочу пирожное, хочу мороженое, хочу такого, не хочу такого, хочу в крапинку. Нельзя. То, что вообще мы выбирали, первого зама, мы выбирали, Да, безусловно, мы выбирали первого зама, потому что в городе все вот, фокусы исследования специалистов говорят, что есть три человека, собственно говоря, два, которые руководили крупными предприятиями. Это Владимир Петрович Пепель и Игорь Владимирович Казаков, которые могли бы заниматься, выполнять функцию первого зама. Все они так или иначе были связаны с партией региона и другими партиями. Ну, и Еременко еще фамилию называют. Называют фамилию Еременко, но ну, Еременко действующий депутат оппозиционного блока. Вот. Могу вам сказать одно, что первый зам в таком городе, как Херсон, необходим, потому что чисто функционально огромное количество вопросов решает именно первый зам. Второе, он координирует работу всех остальных замов и служб. И чем более технически и коммунально это грамотный человек, более того, ну, даже вот те, кто недоброжелательно относится к Казакову в силу политических каких-то взглядов, все признают у нем человека, который может организовать работу. Потому что мы были свидетелями того, как замечательные предприятия вообще развалились и перекатили свое существование. Все-таки тут же водоканал не дали приватизировать, не дали, как, допустим, в некоторых городах отдали в концессии или прочее. То есть чисто такие схемы. В общем-то, по нынешним временам в Херсоне водоканал работает, круглосуточная подача и прочее. Впрочем, это заслуга коллектива под руководством Казакова. Фракции Укропа, Батькивщины, БПП выступали категорически против, но одновременно некоторые депутаты проголосовали, проголосовали за него. Да, проголосовали и из Укропа, и из Батькивщины, и из БПП. И фракция самопомощь голосовала. Почему? Потому что вы знаете, если, например, можно понять юношеский максимализм фракции «Свобода», они не проголосовали, то не было той альтернативы, вот, допустим, понятно, городской голова вносит сам замок, но ну, хотя бы назвать те кандидатуры, которые могли бы быть. Потому что те, которые, там, допустим, назывались, например, руководители фракции Укропа Виталий Богданов первым замом там, или еще кто-то, это те кандидатуры, которые не были бы поддержаны бы залом, и трудно ну, понять, насколько они, были, допустим, профессиональны. То есть это серьезный вопрос. Второй вопрос, немаловажный, связан с тем, что э, все-таки первый зам — это человек, которому должен доверять городской голова. И... Все-таки по этому закону предусмотрено право, что вносит он. Тем более у нас был печальный опыт, когда мы например, разбирали зама, вот Инну Петровну Трибух, и увидели, что человек неплохой, но с обязанностями не справляется, работу не обеспечивает. И городской совет ее уволил с должности. Хорошо. Почему вот, была такая реакция фракции, что буквально сразу после голосования Бют и Укроп исключили своих депутатов с фракции, а БП, БПП, например, нет? А я вам объясню. Значит, все-таки фракция БВП – фракция президента. И сегодня, когда мы думаем э, о партийной принадлежности, это одно, это не очень ответственные люди. А ответственные люди, в том числе, допустим, и президент, вынужден идти на некоторые компромиссы ради сохранения мира, ради сохранения власти и порядка в стране. Потому что Сегодня для Украины, и для города, и для области наиболее страшным является потеря управляемости процесса. Ведь не секрет, многие вещи решаются руководителями по звонку. И если сегодня нет целого ряда людей или замов, вот мне давали эти фракции долго мэру назначить зама, то есть целый ряд процессов страдает, потому что ну, это слишком большое хозяйство. Да? Поэтому я считаю, что здесь БПП занимала государственную позицию, как и самопомощь. То есть они поставили интересы горожан, интересы нас, граждан города, выше, чем свои партийные амбиции. Еще одним из достаточно таких конфликтных вопросов был вопрос о снятии руководителя Земельной комиссии Романюка. Что там произошло, почему он не устраивает депутатов? Руководитель комиссии мое глубокое убеждение, должен уметь найти контакт с теми членами. То есть он должен быть членами комиссии, он должен быть неформальным авторитетом. Если не ладится работа, вот так как учитель приходит в класс, вопрос дисциплины, вопрос учителя, да? вопрос администратора, то есть директора. Вот у вас на канале вашем будет порядок, если вы его поддерживаете, умеете организовать. Здесь возник вопрос о том, что председатель земельной комиссии не мог организовать комиссию. В какой-то момент э, начались конфликты. И здесь получилось так, что практически вся комиссия и по тем вопросам, которые были разногласия, сессионный зал большинство заняло позицию того, что председатель земельной комиссии не справляется со своими обязанностями как организатора, человека пользующегося, допустим, авторитетом. Э, комиссия превратилась в такой склочный э, органы, где ругаются, все остальное. Дальше были такие факты, которые позволили нам собрать подписи за то, чтобы рассмотреть этот вопрос на сессии. И сессия, по-моему, 30 голосами освободила писателя земельной комиссии от обязанности председателя. Я выступал по этому вопросу на сессии и говорил о том, что это не трагедия. Он остается депутатом. И просто писателям комиссии нужно выбрать того, кто смог бы организовать, допустим, работу комиссии. Уже есть кандидатура? Нет кандидатуры, по крайней мере мне об этом не известно. Хочу вам сказать, такое произошло, когда сессия решила освободить от должности писателя комиссии, писателя мандатной комиссии Ильченко юриста, который там, ну, по мнению депутатов, позволил себе вести те вещи, которые делать так, например, некоторые высказывания, реплики, которые, например, не должен делать председатель мандатные комиссии. Он должен быть, знаете, над схваткой, да? Так хотелось бы. Но я вам скажу о том, что вот Дмитрий Олегович абсолютно достойно себя вел. Это не было вот этого там хватания, не было этих самых. Он спокойно принял этот выбор и работает. Собственно говоря, он продолжает руководить в общем-то, комиссии участвуют, к нему прислушаются, но ну, он там как-то сделает свои, допустим, выводы. То есть абсолютно другое. А здесь был, была такая борьба за кресло. Хорошо. Почему э, упразднили, по сути, координационный совет? Это ведь был тот орган, который э, выносил все решения, обсуждал и вносил их на сессию. Давайте рассмотрим юридическую часть этого вопроса. Каждый депутат имеет одинаковый мандат, независимо от партии, независимо от имеет право голоса. Ну да, в общем-то, независимо То есть, руководитель он фракции или конечно. нет. Конечно. Второе. Все вопросы решаются исключительно на пленарном заседании сессии. То есть все равно нужно голосовать и выносить эти вопросы в сессионный зал. Что произошло? Для чего такие согласительные совет есть в Верховном Совете? То есть речь идет о том, чтобы некоторые позиции в Верховном Совете по законодательству, именно он называется Согласительный Совет, у нас Координационный Совет превратился не в Согласительный, не в Добрый, а в Совет, который почему-то вот они решили, опять-таки некоторые там фракции демократической коалиции, когда они писали регламенты, многие мы чуть-чуть там не могли уже, не было ж там не большинства, как-то не слышали, и создали такой координационный совет, в который там небольшое лукавство получилось в любом варианте абсолютное большинство представителей этих фракций. То есть дьявол кроется в деталях, да, то есть вот вроде входят представители комиссии, но большинство представителей комиссии от БПП, от демократической коалиции, да? и они голосуют не так, как голосует комиссия по решению, то есть для чего должен быть совет. Вот одна комиссия считает так, вторая по-другому, потому-то они собрались и готовят общий проект решения, который уходит в сессионный зал. А здесь, получается, проходят только те решения, которые, Координационный совет, которые нужны. То есть это получился орган блокировки неугодных решений в сессионный зал. Это как бы решение волюнтаристское, вот так вот убрать Координационный совет, более того. Но мы его, его вносила фракция «Свобода». Это там у нас есть новая группа «Успешный Херсон», в которую вошли по одному представителю укропа «Батькивщины», один представитель блока Петра Порошенко, четыре представителя самопомощи. Вот, то есть, в принципе, это группа и свобода с радикалами. Эта группа состоит из 14 депутатов. Вот, и она, в общем-то, стала результатом того, что депутаты не получают возможности быть услышанными в принятии решений своими фракциями. То есть, это определенный такой, в общем-то раскол в демократическом лагере. Я считаю, что это следствие того, что немного руководители да. фракции пережали, потому что все-таки депутат, человек, который должен и от округа представлять интересы, и своими знаниями руководствоваться. А не только партийные, да? И не только партийными, да. И он, в общем, тут должен быть такой баланс. И эта группа, Внесла вот такой проект убрать координационный совет. Мы его поддержали. То, о чем там говорила вчера там, Елена Борисовна, что вот без координационного совета, ну вы знаете, есть такое гарное украинское да, Сим год маг, не роды, голода не было. Да вот это из этой серии. Ничего страшного не произошло. Другое дело, что должен быть какой-то совещательный орган, там, допустим, председателей комиссии, или была всегда такая практика чудесная, когда следующую сессию готовила рабочая группа. То есть не было, знаете, как советы старейшин, корононосных, да, вот. А избиралась рабочая группа, которая обобщала и готовила проекты и решения. Так было, кстати, у нас в областном совете два созыва, и так было, и перед этим было в городском совете. А этот Координационный совет придумали для того, чтобы отсекать допустим, вопрос. Ну, в общем, без него тоже можно неплохо работать. И второй момент, самый главный, мне кажется, что если сейчас часть дискуссии, вот я был пару раз на заседании Координационного совета, это мини-сессия, это там базар и прочее. Но если сейчас к проектам решений, к «за» и «против» больше получат информацию депутаты, мне кажется, это будет новый качественный этап в развитии городского совета, чтобы каждый депутат слушал «за» и «против» по каждому. Избрание Казакова, опять же таки, в социальных сетях вызвало очень много отрицательных как бы, комплиментов скажем так, в э, направлении э, городского совета. Но одновременно и появилось мнение, что в сентябре, возможно, у Миколаенко наконец-то будут все э, полноценные замы. Есть ли кандидатуры? Пока Когда вы к этому значит, вопросу вернетесь? Мне об этом не известно. Вот второе, я еще раз хочу сказать о том, что задал, по-моему, Евгений Назарян вопрос. Голосование укропа в областном совете с ОПА-блоком – это перемога а голосование представителей Укропа, Укропа с ОПА-блоком в Горсовете – Цезарада. То есть сегодня во многих советах есть разные комбинации. И это хорошо, потому что мы все граждане Украины, и если есть, конечно, те, которые там являются врагами страны, те, которые ведут себя неправильно, те, которые не думают о своем долге. Это одно. Но просто люди, которые имеют разные, допустим, политические взгляды, но хотят что-то и могут сделать хорошее для города, то есть ну, нужно все использовать. В наше непростое время любой человек, который может быть как-то полезен в строительстве государства, в строительстве обороны, медицины, должен быть полезен, должен быть использован. На этом мы стоим. Если Казаков находится в том возрасте, когда у него еще он ще і молод, и в то же время у нього є вже достаточно за плечами опыт. Он был і в Верховному Совіті депутатом був і заступником городського голову. Він працював в водоканале і на всіх участках ну, проявлявся достойно. Якщо хороше для города, все одно в какую партію наприклад. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях Артем Кияновський, депутат Херсонської міської ради від опозиційного блоку. Дякую вам за змістовну розмову.